работать строго в интересах громады города Луганска. И все ваши решения, в том числе о законе и о местном соуправлении, должны быть направлены на одно. Повышение было состояние правового порядка в городе Луганск. Я по требованию граждан своего дома, оборонной один, активистов города Луганска, общественных организаций, высказываю свое отношение к работе городского совета. Прежде всего, это связано с вопросами, связанными с злоупотреблением в сфере распределения земли, решения медицинской проблемы, решения проблемы транспорта, всякого рода злоупотребления, о которых мы читаем в засобах массовой информации. Поэтому, по существу вопроса, сегодня назрела необходимость в городе Луганске общественным организациям активно участвовать в работе сессии. Для этого мы используем свое конституционное право и просим вас Просим вас внести повестку дня следующие, на наш взгляд, актуальные вопросы для выбора, которые, к сожалению, на наш взгляд, решаются в интересах ну, вот, депутатского корпуса, не более того. Первый вопрос. Мы просим организовать тимчасовую контрольную комиссию э, с участием представителей громадскости, что до выучения, питания законности то, экономичной доцельности принятия вот этого решения в отношении 30% участия Жители города Луганска в ремонте, капитальном ремонте домов. Все это постановление знают. Второе. Мы просим внести дополнение в регламент и включить позицию о том, что, я не знаю, умышленно она была выброшена с регламента 6 сессии, в отношении включения в повестку дня сессии, в том числе по требованию граждан и громады города Луганска. Следующий вопрос. С учетом того, что мы обращались к вам, вы помните, я два года назад выступал на этой сцене, я докладывал вопиющую ситуацию по дому по обороне-1, где а, наш дом, а в том числе вся инфраструктура социальной сферы первого этажа и два гектара земли, переданы частной собственность коммерческой структуре. Вы нас тогда послали в суды, мы с активистами прошли до высших инстанций, которые есть в, в Украине. Мы получили отказы, на наш взгляд, в нарушении логики, здравого смысла. Просто циничное э, решение наших судов, я не буду их комментировать. Все вы знаете, как работают суды на сегодняшний день и как они э, активно покрывают деятельность органов власти, в том числе местных. Поэтому я ставлю вопрос и по нашему дому. На сегодняшний день дом передан частную собственность. Это огромные активы для города. Это те деньги и средства, которые вы, как депутаты, могли получать в бюджете города, использовать их для социальной сферы. Но, к сожалению, получилась такая ситуация. Поэтому мы настаиваем пересмотреть этот вопрос. Не прятать голову в песок, не закрывать проблему эту, не ссылаться на решение судов. Потому что проблема достаточно очевидная. Это дом коммунальной формы собственности. Возникает вопрос, кто давал право депутатам вот так распоряжаться этой собственностью? Это один из примеров города Луганска. Таких э, примеров много. Я не буду на них останавливаться. Я скажу про то, что болит нам сегодня. Вот прошли люди со мной, которые дошли до высших инстанций судебных, и вы поняли, что судебной власти в Украине не существует. Все наши попытки обращаться в прокуратуру, в милиции, чтобы посмотреть на эту ситуацию с точки зрения криминальной, тоже не дали никаких успехов. Хотя она очевидна, поскольку даже ваши представители юридического дела, которые присутствовали на судах, они сказали, что решение 274, по которому мошенники отжали вторую часть дома, оно касалось только первой очереди дома. Вторую часть дома Мошенники отжали через э, хозяйственный суд по понятной схеме. То есть дали взятку, естественно, и получили право собственности на э, такую солидную коммунальную собственность. Поэтому я прошу голову поставить на голосование эти вопросы, которые мы выносим сегодня на сессию, внимательно их изучить и принять, наконец-то, справедливое решение. Авторитет вашей власти будет зависеть не только от того, как вы будете здесь в принимать решения, прикрываясь благами народа, а в плоскости реального участия в проблемах нашего города. И я вам предлагаю, вот эти вопросы проголосоваться. Не, потому что с точки зрения правовой и просто постологики, они представляют интерес для жителей всего города. Это вопросы тарифов, это вопросы коммунальной собственности. И вообще пожелания сегодня с митинга я вам доношу что Дереван в городе Луганске нужно прекращать. Все эти заявления, которые поступают в прокуратуру, в милиции, пока они спускаются на тормоза. Но я вам скажу, что власть не вечна. Приходят времена, когда меняется у нас правительство, меняется верховный Рада, меняются президенты. Поэтому я вас призываю, будьте бдительны и внимательны. Я никому не угрожаю, но я одно хочу сказать, что все документы, которые мы направили в суды, прокуратуры, к вам, все наши встречи с Приступом, с Кравченко, с Филиппским, мы все это дело фиксируем. И надеемся, что придет, наконец, справедливая честная власть, которая нас рассудит. Вот. И сегодня я заявляю официально, что мы, к сожалению, не доверяем политическим партиям, мы объединяемся в общественные организации, мы подписали меморандум общественных организаций, и мы заставим вас прислушиваться к голосу общественности. Потому что в городе Луганске на сегодня сложилась узурпация власти. И вот вы своим составом решаете вопросы коммунальной собственности, тендеров, транспортную проблему. Все это решаете вы городе Поэтому мы для того, чтобы власть работала прозрачно, конкретно, а самое главное под контролем общественности, предлагаем пока вам сотрудничество правовой, правовой гласкость. Спасибо за внимание. Два слова. Прошу вас, да, Дело в том, что я живу по улице Оборона 1. 20 лет назад это дело без отдали. Все документы есть, никто не хочет. Ходили на сессию, дали комиссии. Комиссия не изучала вопросы. Я предлагал лично, давайте, я ваш вашу раздел, посмотрите все документы. Могли ли на то время передать такие? Судьи, судьи, сказали, что не имело. Это, говорит, в Донецке, говорит, да это дерибан такой конкретный. Фиолетово, депутаты, вы должны нас защищать. Вы же вы сюда выбраны для того, чтобы как никто внимания не обращает. 20 лет, первый этаж, 6 тысяч денег. Не платишь на содержание дома. Я квартплату плачу, а они не платят. Документов никаких нет. Пишем неоднократно. Горы с полком везде обращаемся. Пишем же час. Все одно поле а. Пишем прокуратуру. На содержание дома мы платим квартплату. Все эти, ну, все как положено, как все жители Украины. Отчитайтесь перед нами. Вы же знаете, Прокуратура ничего пишет, что этот ЖЭП ведет в свою финансовую деятельность по законам Украины. Конкретно никто ничего не дает. Куда не обращаться, к ЖЭП, неоднократно хотели из нашему куда то есть к этому, к мэру. Все фиолетово, ребята. Ну давайте, Вы понятно. Мы сказали, что 20 лет платят. А что там нет? Сейчас, говорит, отчитайтесь. А, а что там нет? уважаемые, ну все понятно, мы поняли вопрос. Давайте будем голосовать, давайте. давайте. Так, есть желающие прокомментировать или выступить? Есть. Василий Иванович Бакуренко, пожалуйста. Только если можно, кратко, лучше эмоции. Главное было... Давайте как-то ближе. Уважаемый президент, уважаемые коллеги, уважаемые присутствующие. Вы помните, в 2011 году была создана комиссия согласно волеизъявлениям граждан, которые обратились по улице Обороны 1. Я являюсь одним из учредителей закрытого общества закрыто ответственности ПСО МЖК. В двух словах, в двух словах, в 1994 году дом, первые этажи и дом были переданы в управление посылоем ЖК, то есть ЖК. До сих пор. Но подождите, слушаете, подождите, где вас слушали? Подождите. С 94 -го года, заметьте, по сей день дом содержится, дом содержится именем ЖЭКом, производственно-строительного объединения МЖК. Господин Кузьмин на своих встречах призывает граждан не платить на сегодняшний день они требуют отчетности. Я вам скажу, 300 тысяч задолженность по квартплате. А какое вы имеете? А у тебя сколько? Или вы мне даете Давай, говорить, или я не буду с вами разговаривать. На сегодняшний день, уважаемые депутаты, кучка горлобанов четыре 4 человека. Остальные, остальные, группа поддержки так называемая. Да Господин Слышь, Вакуленко, откуда ты взялся варить. вообще? Вы, вы, мошенник и провокатор. Вы мошенник и провокатор. которая перед нами. Ну давайте, все.